Это удивительный метод, который помог нам избавиться от психической зависимости, от алкоголя полностью. Помог Бог и боги, который во время инициации явился ко мне и наполнил меня мощной энергией. Это не сравнится ни с чем. С мужем мы в браке с 2008 года. Не сразу поняла, что он любит выпить, и поначалу значения этому не придавала. За долгие годы совместной жизни, особенно после рождения ребенка, втянулась и сама. Мы начали пить почти каждый день. Причем начиналось это с простого банального выпивания по вечерам после работы. И перешло плавно в долгие запои. После этого, соответственно, начались проблемы, бессонница, депрессия. Меня выгнали с работы. Мама забрала ребенка, и я поняла, что нужно что-то менять в своей жизни. Что настал поворотный момент. В общем, я решила бросить пить, и поскольку с мужем этого не получалось, мы с ним разошлись. Я пыталась кодироваться спиралем, но эффекта хватало где-то месяца на 2. Потом опять запой. Лечилась успокоительными каплями, корвалолом, тоже эффект был недолгим. Я даже обращалась к психологу, причем хорошему психологу, но кроме как пустой болтовни и выкачки денег, он больше ничем мне не помог. В общем, в перерывах между запоями я пыталась выходить на улицу, но у меня начиналась паническая атака. Мне было очень плохо. У меня внутри все колотилось, и я понимала, что я не могу идти. Муж, когда понял, что теряет семью, тоже решил избавиться от этой зависимости. Мы с ним все-таки решили действовать вместе. Мы узнали про ибогаин и решили поехать лечиться в ретрит-центр клиники Виталайн, который находится в Италии. Прошли инициацию ибогаином. И я могу сказать, что инициация ибогой – это удивительный метод, который помог нам избавиться от психической зависимости, от алкоголя полностью. Помог Бог и боги, который во время инициации явился ко мне и наполнил меня мощной энергией. Это не сравнится ни с чем. Каждой клеточкой своего тела я почувствовала вот эту вот силу и свет, который проходит сквозь меня. Теперь нас с мужем больше не тянет на алкоголь. Все. Мы не пьем уже 3 года. Мы забрали ребенка от бабушки. Муж даже поменялся в лучшую сторону. И на алкоголь нас не тянет вообще. Хочу сказать, что не нужно бояться ехать в Италию. Во-первых, из Москвы летают ежедневные авиарейсы в аэропорт Марко Поло, Венеция. Во-вторых, визу вы можете сделать абсолютно в любом визовом центре. В-третьих, вы попадаете в удивительную природу Доломитовых Альп, в котором находится ретрит-центр. И в-четвертых, все лечение вышло не дороже, чем в московских больницах. Moi, je suis guérisseur traditionnel du Gabon. Dans ma famille, mon grand-père est initié. Moi, j'ai été initié à l'âge de 7 ans dans ma famille. Et donc, j'ai grandi dans cette tradition. Il m'a permis d'apprendre tout ce que je sais aujourd'hui. Ça, c'est la racine de l'iboga. Et là, elle est dans son état brut. Donc, c'est un échantillon
que j'ai déraciné pour toujours montrer aux gens à partir du moment où ils ont besoin de savoir à quoi ça ressemble l'iboga. Et donc, nous, par exemple, dans l'iboga, on n'utilise pas tout ça. On n'utilise ni le bois, on n'utilise ni cette première peau. On râpe la première écorce de la racine n'est pas mangeable. Donc, on ne la consomme pas, la première écorce. Mais c'est la deuxième écorce. Donc, à partir du moment où tu vas râper la deuxième écorce, tu verras apparaître à peine le bois. Et donc, c'est cette deuxième écorce qui se consomme et qui a les vertus thérapeutiques pour l'initiation à l'iboga. Le guérisseur qui travaille avec un patient doit d'abord le lire. À partir du moment où il lit le patient, il sait que telle personne a un problème là, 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 là. Et donc, quand il va travailler avec lui, bon, il sait que je dois travailler avec lui comme ça, comme ça, comme ça, parce que quelque part, lui, il a tel et tel problème. Il faudrait que ça s'adapte comme ça pour lui. Et c'est pour ça que le travail de l'iboga est bien ciblé et bien cadré, selon les personnes, comme je disais tout à l'heure. C'est-à-dire que chaque personne a un traitement bien défini pour soi. Pendant l'initiation, on te prend un miroir, on te le pose devant toi, on te maquille. À partir de ce moment-là, tu regardes dans le miroir. Donc, à partir de là, tu vas commencer à percevoir ta double personnalité. Donc, tu rentres dans le miroir, tu te traverses, puisque tu as toi en face de toi. Tu pénètres à l'intérieur de toi-même pour voir exactement qui tu es à l'intérieur de toi-même.